Здравствуйте. давай на не останавливайся это выебать или как это ну, это приветствие это у меня такое приветствие я крымский татарин сам по крымски приветствие звучит как янсура на бой mm, я, помню. я из москвы это бывает а я из крыма янсура на бой ну, я не знаю этих, допустим, определений. Это приветствие по-крымско-татарски. По Для любого а я человека помню. из Москвы я, я это самое, как бы сказать, с наибольшими душевными порывами звучит вот Янсур Анабой. Когда ты встречаешь москвича и говоришь ему Янсур анабуй, это самый большой душевный порыв, который может существовать. Я понял, я понял. А... Запомнил, как звучит? Знаете, как можно. Запомнил, как звучит или нет? Да. Повтори. Ты можешь повторить, что я сказал? Человек и плохого. Вы за Путина? Давайте мы сейчас определим с запомнил ты или нет, и с Путиным потом определимся. Как звучит приветствие на Крымско-Татарском? Манцер Анабой. Янсур, анабой. Ну. Повтори. Извините. Янсур анабой. Янсур. Янсур Анабой. Анабой, правильно. Теперь задавай вопросы. Янсур Анабой. Как вы относитесь к Путину? Янсур Анабой. Какое приветствие, когда вам... Я бы, вот как отношусь, с самым сильным душевным порывом. Я бы так ему и сказал, если бы увидел. Янсура Анабой. Почему? Ну, а почему бы нет? Что тут плохого? Ну, это же правда. Но он захватывает ну, землю. Ну так я и говорю, на она будет. Боже, сколько у вас баночек стоит. Вы наркотики делаете? Вы наркотики делаете? Нет. Это контейнеры для еды. А зачем вам столько? Вы что, столько едите? У нас семья большая, на работу беру, люди. Человек 50 у, вас 50 у вас в семье? У вас просто все шкафы забиты этими контейнерами. Или вы там храните расчлененных вами жителей вашей республики? Какой а я не знаю, вы в какой республике, кстати, живете? Российская Федерация. Ну, в Российской Федерации есть субъекты. Владимир, город Владимир. Понимаю. А как, кстати, ваш регион называется? Владимирская область. Это самостоятельный субъект. Ну, это область. Это не республика, это область. А, а как регион называется? Да блин, Владимир область, как она еще может называться? Нет, ну есть южный Нет регион. Вот где я живу, вот где я живу, южный регион называется. А где вы живете? Город Николаев? Нет, ну по Николаев? Это Николаев это Украина. А вы с России? Да, я из Белгорода. Да, Белгорода. Что-то вы как-то агрессивно. Почему агрессивно? Просто я удивлен. Я такого количества контейнеров не видел никогда. Почему вы считаете, что я агрессивный? Вам показалось вашей быстрый. Все используются, они там по мере надобности. Вы страдаете, наверное, болезнью накопительства. А вы чем страдаете? Долго? Ой, я много чем страдаю, знаете ли? Я вообще не совершенно крайний человек. Очень много страдаю. У меня много всяких негативных привычек. вам живется в Белгородской области. Стреляют, знаете ли. Война. Так как же война, СВО уж. Можно как угодно назвать, но это война. Понимаю. Недовольны вы, да, тем, что война? Почему я недоволен? Довольны? Вы довольны тем, что война? Как можно быть довольным или недовольным? Это как ураган. Вот он пришел и вот все. Не, не. Урага, быть, не ураган нормально приходит нормально. Э, по э, причинам, которые от людей не зависят. А войны развязывают люди. Так что это не одно и то же. Плохое сравнение. Да не совсем. Это вы его было не избежать, я так считаю. Конечно, не избежать с нашим то правительством. Так как с кем? С нашим-то правительством. Конечно, не избежать. Конечно, не избежать. А, -а, а, вы ждете другое правительство? Да, оно рано или поздно все равно будет. Волк аж не вечный. А -а -а. Вам типа Бори Ельцина хочется? Бори... Я вам скажу просто. честно, Бори Ельцин, Ельцин мертв. Ну, наподобие, чтобы добить Россию до конца, да? Ну, такая Россия мне не нужна. Она не может защитить меня защитить от обстрелов. Зачем мне такая Россия? Да, я вас понял. Я примерно представляю год 42 и человек с Воронежа говорит, мне такая страна не нужна, она не может меня защитить от обстрелов. Угу. Примерно то же самое. Да, так и есть. Да, так и есть. Вам надо, наверное, пока есть возможность эмигрировать. Так нет возможности. Так нет возможности. Почему? Мешает. Закону мне не позволяют, и в Украину меня не пустят, а я, в общем-то, как бы хотел бы туда эмигрировать. Так, вы, по-моему, сами с Украины, потому что ни один русский не скажет в Украину. А так я не русский, я украинец. Все скажут на Украину. Я в Белгороде живу, от меня до границы с Украиной 27 километров. Да, и поэтому вы говорите в Украину. Конечно, потому что на Украину ходят войной, а я хочу в Украину, а не войной идти на Украину. Абсолютно у меня есть, понятно. Образом, это... Конечно, я изучаю. Можем спілкуватися украинскую. Я ее знаю очень хорошо. И можем спілкуватися так, так Ну, я не уверен, что я могу так ясно, как вы спілкуватися, но трохи можно. Ну, достойный уровень. Ривень. Ривень. Я немножко ошибаюсь, да. А вы родились, в, Укра... вы родились в, Украине? В Украине. вы родились в Украине, что ли? Нет, я 10 лет там прожил с первой женой. А где жили? Город Николаев, 95-й, 2005 год. Поэтому вы спросили, не с Николаева ли я, да? Ну, потому что у вас достаточно чистый русский язык, но в то же время у меня впечатление, что вы не с России. Ну, я Но ну, Белгород не здесь... как сейчас все говорили чисто по-русски. Белгород, вы же поймите, в селах здесь половина людей разговаривает на русском, половина на украинском. Здесь дикая смесь языков Белгородской области. нас же граница. Я раньше ездил в Харьков, ну, грубо говоря, по несколько раз в неделю. А по выходным отдыхать, там, что-нибудь купить, продукты у них всегда были классные. Купить одежду там было всегда дешевле, бытовую технику всегда было дешевле. Это было выгодно. Туда бензина привез, а оттуда продукты. И нормально было. А сейчас меня туда не пустят, потому что я для них оккупант и агрессор. И это правильно, это правда. Я для них оккупант и агрессор. А вы мне про Ельцина. Ельцин, между прочим, Ельцин, а, между прочим а, тоже не был белым пушистым. Да. Ну, разве можно возразить, возразить можно возразить э, тому, что мы ведем войну с Украиной, что мы напали на Украину? Разве можно этому возразить? Нет. Нет, абсолютно нет. Ну, тоже. Вот тоже, опять украинский проскакивает, вот тоже. Я знаю украинский язык, я живу на границе с украинцами. Я практически, вот всю, жизнь, по по я практически всю жизнь вот так вот с ними общаюсь. С ними общаюсь. Я учился я в Харькове, когда был молодым, был молодым человеком. Вот тоже. Про то Про то ну а что, а что здесь такого? Ну ничего, я просто думал, что вы просто с Украины, Костя под долговодцы. Я, украинец, я украинец, украинец, но я из России. А Вова говорит, что у меня не существует. Нет, я вот прожив 10 лет на Украине, считаю, что украинцы существуют. А Вова считает, Но, что, нет. считает что нет. Ну, так не может быть. Я видел людей, которые... Так и я так ну, считаю. Украинцы. Я есть. Вот я есть я, я есть. я украинец. Ну, да. Нет, я не считаю, что... Украины нет или мы народы братья? Мы ни хрена не братья. Потому что народы достаточно разные. Ну, если вы прожили 10 лет в Николаеве, конечно, вы это почувствовали. Я здесь жил. Здесь... Нет, вот послушайте, я вам могу рассказать, как я жил в Николаеве. Жители города Николаева относились к людям, к украинцам. Говорили, они украинцы, а мы русские. Ой, не надо. Я прожил в Харькове, учился здесь. Ну, не надо. Я 10 лет жил в Николае, а так. я в харькове прожил 6 лет учился Кто говорит человек приехал с села, так и это думал, мы так сделали разве не Николай, мы так сделали мы заселили города э, русскоязычным населением я вот совершенно четко знаю э, что в харькове когда я учился не было ни одного высшего учебного заведения с преподаванием на украинском языке ни одного и люди с сел приезжали, действительно украиноязычные, то что с Белгородской области, что с Харьковской, украиноязычные люди приезжали с сел, и они переучивались на русский язык. То есть мы их русифицировали, а теперь говорим, что они русские. Да ну нет. Ну нет. Зачем мне рассказывать, если я заканчивал высшее учебное заведение в Харькове? Я жил среди этих людей. Они, да, они говорили по-русски, но не потому, что они русские, а потому, что мы их русифицировали. То есть они через силу говорили по-русски. А у них выбор был? У них был выбор? Можно ли было закончить вуз на украинском языке? Нет. У них просто выбора не было. Да, через силу. Это не смешно. Это, к сожалению, правда. И это, И это не смешно. Вот скажи мне, э, забыл я Владимир, да, ты сказал город? Олег. Владимир а, Город. Владимир, зовут Олег. Вот у меня в Белгороде на границе с Украиной даже украинский язык не преподавался. Там школ украинских не было. Вообще только в селах Где? Ну за, за ленточкой у меня здесь в 30 километрах от меня. Там даже не, даже не было украинских школ. Только в насколько я, насколько я знаю, решение преподавания украинского языка – это э, решение родителей. А И если у, 10, у, нас класса, а у нас нет таких школ? У нас их просто И не существует. Не надо. Ну, Значит, не надо. А если бы вдруг родители решили, а преподавателей нет? Нет, дорогой мой друг. Это не решение родителей. Это государственная политика. До того, как мы напали на Украину, в соседнем со мной Харькове, 20% школ были не с преподаванием русского языка, а с преподаванием на русском языке. 20% школ. Ну, были и татарские, были и разные другие. Большая часть была все-таки украинских. Но 20% школ, то есть каждая пятая школа в Харькове была с преподаванием на русском языке. А у меня в Белгороде только на русском языке. Чувствуешь разницу? Вот я могу еще привести интересный факт из своей жизни в городе Николаеве. Ну ты знаешь, там... ты, ну прости, не обиж... ты не обижайся, Олег. Слушайте, э, ну, с... ну суть-то в том, что я всю жизнь живу с ними. А ты, а ты 10 лет прожил. Ну, это немало, я выучил украинский язык. Я Касу тоже, ну, если язык. ты, ну, если ты слышал, я тоже знаю украинский язык. Я знаю украинский. Да, я когда там сидел, смотрел телевизор, мне было даже не по... Ну, там, допустим, переключаешь каналы, где-то по-украински, где-то по-русски. Я уже даже... Не замечал, не, да. Не, да не перестал школу, замечать, но, да. Я с этим да. согласен. Я но согласен. скажу один момент. Я год преподавал в Николаеве английский язык в школе. Учебник был, как сейчас помню, автор фамилии Плохотник, английский язык. Но он был как бы с украинского. Ну, uh -huh, украинском uh -huh, языке. Uh -huh. Я им что-то пытаюсь препод. Ну, я... Учебник, кстати, был очень технологичный, очень хороший. Не отрицаю. Ну, я не могу сам Ну, там ну, вот ну могу... знаешь, как бы я тут не могу никак прокомментировать. Я об этом ну, еще Текст не знаю. был на украинском языке, и там английский перевод, и вот это надо было учить. Угу. Но мне они говорили, там прочитать по-украински. Я говорю, ну там типа по английски, там как это. Олег Борисович, а вы нам сначала на русский переведите, мы не понимаем, что Так я же тебе Олег Борисович говорю. Олег Борисович, что мы их русифицировали, а теперь мы говорим, что они все русские. Понимаешь, в чем политика нашей страны? Мы сначала русский язык сделали общеобязательным на территории всего Советского Союза. Ну разве можно было где-то получить высшее образование на каком-нибудь языке, кроме русского в Советском Союзе? Нет. А теперь, а теперь мы им ставим вину, что они говорят по-русски. Ну нет. Я им не ставлю вину. Ну, не, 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 разделю, ты, разделяю, не ты, Олег которые, Борисович, не ты, Олег Борисович, которые, для которых русский родной и для которых украинский родной. Это две совершенно разные народы. А По я вот, а, а я вот украинец. Я говорю на русском языке, но если у меня, если мне придут ко мне придут перепись населения проводить, я напишу, что у меня украинский родной. Хорошо, украинский родной вариант. Вряд ли, вряд ли. Я так напишу. Вот я, допустим, у меня отец карачаевец, мать немка. Мне требуют, чтобы мне на карачаевском языке преподавали. Я да, почему тут требуют? Тут же дело в самоидентификации. Когда тебе Путин скажет, что немцев и карачаевцев нет, я посмотрю, как ты будешь смотреть на это. И на язык. Мне все равно, я русский. А, ну, ну тогда все, тогда вопросов нет. А я нет, я не русский. Я украинец. Я чувствую, вот с этим же жешь типичный украинский, русский так не скажет. Ну я в Белгороде живу, здесь все говорят. Все так говорят. Что-то не верю, честно. Ну это дело твое, Олег Борисович. Я думаю, вы с Украины. Олег Борисович, даже дело твое, верить тебе или не верить. Но а даже ну если да, бы я, думаете? а даже, а даже если бы я оказался, ну из Украины, ну вот если бы ты оказался правый, я оказался из Украины, ну то что это изменило бы в нашем разговоре? Я что от этого стал бы меньше украинцами или как? Или больше русским? Ну как? Нет, ну бывает просто целенаправленные, знаете, такие вбросы вот. Мы в России, нам здесь херово, а потом оказывается человек с Украины. Но дело в том, что Это я, не... го... я про херово ничего не говорю. Я говорю о том, что мы ведем преступную войну. И ты с этим вроде соглашаешься. Ну как соглашаться? Я вот знаете, как представлю, по моим понятиям. Украинские нацисты воюют с русскими фашистами. Ну если что, я за фашистов. Понятно, это я уже понял. Ну, в твоем понимании я за нацистов. Ну, блин, тут ничего хорошего нет, я ничему не радуюсь, ничему там не это. Это ужасно, это просто. У меня вот уже год... Ну ты же понимаешь, что. Понимаешь ты же понимаешь, что движение в сторону войны, движение, движение, сторону войны сошли просто. мы, а не они. Ну а если такой аргумент... не нет, подожди, уст... причем тут аргумент? Мы говорим о фактах. Нет, вот я для примера. Вот мы напали, да, согласен, мы напали. Привожу пример. 1941 год. Там, скажем, 5 июня. Сталин нападает на Германию. Он агрессор, он херовый. Для всего мира. Ну, мы как бы побеждаем Германию меньшими жертвами, там по нашей стране не прокатывается этот вал. Олег да, Борисович, мы плохие, Олег. Но мы Олег Борисович, свои, плохой, не не неудачный пример. А, объясню. Ну, если интересно, конечно. Интересно. Конечно. А, ну, я читал про операцию «Гроза», она планировалась на 6 июля, а не на 5 июня. Да? да, я читал когда-то. Гражданин Суворов, я тоже читал Суворов. Но суть не в этом. Суть в том, что в 1941 году Германия уже была мировым злом и агрессором. Развязав Вторую мировую войну, напав на Польшу. Именно с нападения на Польшу началась Вторая мировая война. Именно после нападения на Польшу, союзники поляков, французы и англичане объявили Гитлеру войну. Поэтому если бы Сталин напал после. Этого числа, после 1 сентября 1939 года на Гитлера, его бы считали благодетелем, а не агрессором. Потому что его бы считали так же, как сейчас Путин считает. Ничего подобного. Война уже шла. И Черчилль реально уговаривал Сталина. Ну, напади, напади. Но он письма писал. Ну, напади, мы поддерживаем всеми силами. Ударь по нему. Поэтому никто бы его агрессором не считал. А Путин агрессор. И ты сравниваешь вещи несравнимые. Украина никогда бы не стала нападать на Россию. Никогда. Ну, наверное, да. Не наверное, а точно. Ну, а допустим, с 2014 года по 2022 бомбежки Донецка, это... Не Олег Борисович, ну ты сейчас говоришь как телевизор, ну честно. Ну, даже Пригожин, идя на Москву, э, называл цифры. Даже есть на официальном сайте статистики э, так называемого Госстата ДНР, ЛНР, э, статистика о мирных погибших за все годы, по годам. 7-8 человек в год последние годы погибало. И эта динамика уменьшалась. И то погибали, но я совершенно четко знаю, поскольку привозили многих. Погибали по синьке, потому что там находили где-нибудь что-нибудь взрывоопасное, начинали разминировать. И все. А теперь сотни тысяч смертей. Это мы так защищаем? На пятерочку защищаем, да. Ну вот и я об этом. Вот и я об этом, Олег Борисович. Есть вопросы? Нет, спасибо за разговор. Я на стороне справедливости, а справедливость сейчас вполне понятна на чьей стороне? А я, может быть, как слабый человек, я пока еще не определился, и я просто, как сказать, такой мешанины в голове, что мне очень сложно и тяжело. Я, Олег Борисович, не. Я, я хочу, чтобы моя родина была права, но у меня нет в этом уверенности. Ну, а разве мы были, когда в Афганистан пошли права? Ты же как-то это пережил. Ну, когда мы Польшу с Гитлером делили, мы же тоже не были правы. Ты же это как-то пережил. И это, это было... В смысле, Харьков был в составе. Кстати, говоря, вот, кстати вот мы их так освободили, что вот, во Львове прогулок не знают, а в Харькове хорошо знали. У меня мама родом из Харьковской области. Я же тебе говорю, что я украинец по крови. У мамы в селе детей ели в 1932 году. Детей ели, понимаешь? А отец у меня из Полтавской области. Я украинец по крови. Я русским себя не считаю. И теперь считать никогда не буду. Ну вам, наверное, не надо в России жить это. Так... Не надо. Ну, как только я смогу это исправить, я это исправлю. Не надо. И очень правильная твоя позиция. Человек, который не хочет жить в той или иной стране, что делает? Берет чемодан и уезжает из этой страны. Они тащат за собой землю. Чужую страну, правда? Вот если я не хочу жить в России, я беру чемодан, продаю имущество и уезжаю. А если кто-то не хотел жить в Украине, на каком основании они с собой землю украинские потащили? Нет, все-таки вы с Украины. Расскажи мне, вот ты говоришь про фашистов и нацистов. Тебе знаком батальон Русич, штурмовой батальон? Штурм... Как же не... Штур... Ну, Русич, знакома бригада штурмовая? Они нацисты, они не фашисты. они себя прямо называют нацистами. Не фашистами. А «Уткин» кто был. Нацист. Нацист открытый. Ну так а зачем ты говоришь, что ты за фашистов? А ты мне, за нацистов? Мне это очень не нравится. Но это я так, чтобы как-то разделить. И тех, и других хватает, и там, и здесь. Но тем не менее мы, вот, мы взяли на вот себя... Это именно, вот это именно меня больше всего... Но, мы, вот но тогда... мы решили, что мы правы прийти на чужую землю и рассказать, как им жить. Ну, я не уверен, что у нас это получится. Ладно, Олег Борисович, пока. Или есть вопросы? Да нет, если надоело разговаривать, то тогда все. Мы, в общем-то. Мы все обсудили. Мы все понимали, обсудили. Ну, позиции общем, немножко разные, но я думаю, что у нас, одна. у нас сильно разные позиции, Олег Борисович, очень разные. Мне хочется верить в свою страну, вам не хочется. Я, я просто не, не хочу, как Страус, голову в песок засовывать. И знаете, правда она... А я хочу дождаться конечного результата, а там будем уже по-другому оценивать. Понятно. Поб... Может быть, победитель победитель пишет, историю, да? пишет историю, да? Ну, может быть, мы очень пожалеем, я не уверен. Ах. Я пока не знаю, конечно, но результаты... Вы человек образованный, преподавали, вы знаете, когда мы одерживали победу в войнах? Есть два правила, которые... Всегда соблюдались, когда Россия в том или ином виде в виде империи, или в виде Советского Союза, или еще в каком виде одерживала победы. Когда на стороне э, России, в том или ином виде в союзниках, была Великобритания, и когда в армии России воевали украинцы, других вариантов не было. При других обстоятельствах мы проигрывали. Вот так. Вижу в этом четкие нар... нарративы Цепсо. Знаете, Центр информационно-психологических операций я читал. Я лазил в Википедию, читал Плота Украины. По-моему, 72-я бригада военно-морских сил Украины. Я читал. Но мне не верится в существование такого центра. Мне кажется, что это как раз пропаганда наша. Вы думаете, те же англичане мало придают значения психологическим операциям? Я думаю, это у них это процентов 60 от всего ведения войны, это информационно-психологические... А время. у нас? А у нас? А у нас ноль. Неправда. неправда. Вот неправда. У нас танки... неправда. Ну, неправда. Такой. Даже в, советские, даже в советские времена, во время Второй мировой войны, пропаганде уделялась огромная роль. И сейчас не меньше. 50 миллиардов на центральные каналы. Ну, перестаньте. Не обманывайте себя. Ну, что такое центральные каналы? Ну, центральный Соловьев, от которого блевать хочется. Мне Прежде тоже хочется. Но, но знаете, люди идут в военкоматы заключать контракты, именно послушав Соловьева. Понятно, что деньги. Понятно, что деньги играют. Понятно, что деньги играют главенствующую роль. Но и вы же, но и вы же Олег Борисович, поймите, что просто деньги без оправдания внутреннего. Не заставят убивать простого человека, простого человека. А Соловьевы создают внутреннее оправдание для всех этих людей. Так что не преуменьшайте. Нет, это то, что он вещает, это кошмар. Я его не надо как преуменьшать. Давно не слушаю, давно. А я слушаю. Скажешь, ну, с начала войны, я слушаю, с 2014 -го года это очень внимательно, нужно. очень внимательно слушаю. Очень внимательно может слушать профессионал в этом деле. Ну, я юрист по образованию. Наверное, это все. Ну, если вам так больше нравится. Знаете, я Я это, я, я я это даже за похвалу я. приму. Ну, осталось чем закончить? Слава Украине, героям слава! Как хотите этого сказать. Нет. Ну, как бы напрашивается. Ладно, пока Олег, пока, Олег Борисович. Пока. Спасибо за похвалу. Спасибо за похвалу. Паскудных, <laughs> паскудных дед. Небезопасно паскуда, дуже небезпечна. Але мне, кажется, что що ми були сильнішими. Ну, мені так здається, принаймні. Ну, напишіть в коментарях, чи були ми сильнішими, чи він таки був сильніший за нас.